Всім привіт! Раді вітати вас у прямому ефірі на каналі Ясно Бачу. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог. І не побоюсь цього слова не лише України, а й всього світу. Влад Рос вітаю, владе Так, да, дорогі друзі. Всіх з великим праздником благовіщення і блага єсть для вас. війна таки закінчиться в ближайше време. А, да, влада таке цікаве свято сьогодні. Дійсно, свято, яке обнадіює, надіємось, і прогнози сьогодні будуть у нас обнадійливі. Влади США та Україна завершила другий раунд переговорів. Пише суспільне, до чого ж вони таки нарешті домовились. Чи це знову е переливання з пустого в порожнє? А вот сейчас же коридор затмения, и как бы все переговоры на ретроградном Меркурии не могут чем-то окончательно закончиться, каким-то супер классным выплеском, да? Я думаю, как только ретроградность Меркурия закончится 7 апреля, мы станем прямо узнавать, что все-таки стороны приходят к какому-то консенсусу. А сейчас будет все время на ретроградной Меркурии. Кто не знает, Меркурий – это планета переговоров. Если на ретроградности его начинают какие-то переговоры, то они никогда не закончатся, переговоры о том, чтобы назначить следующие переговоры, о том, чтобы назначить следующие. Но в любом случае сегодня в очередной раз встречается наша и американская компания. Да, вчера они с рашистами встречались, сегодня новые переговоры с нами. Поэтому сейчас будет череда больших переговоров. К чему-то нормальному они, скорее всего, не приведут, потому что сейчас середина точка между затмениями. А кто не знает, с точки зрения астрологии, середина точка между затмениями – это когда все с точностью до наоборот может разворачиваться. И если мы еще вчера говорили о том, что Украина должна вернуть себе значит, Запорожскую АЭС, может превратиться в то, что расисты могут ее себе оставить. И наоборот, вдруг может такая созретие ситуация, давайте вернем всю Запорожскую область украинцам. То есть вот поэтому это самосброзное явление, явление, на что-то закладываться на ретроградном Меркурии в середину между затмениями, в серединой точке невозможно. Владе, але ж тем больше Трамп визнав можливий российский вплив на свою команду. Чи дійсно він є? Ну там абсолютно риторика Кремля. Все, что мы не слышим от скива Витьхова, который недавно давал интервью, так и указывается Это все нарративы абсолютно Кремля. Мы слышим только кремлевскую пропаганду. Все, что говорит, это... Значит, братья, которая застройщиков, э, мафиозная, которая раньше строила дома на Манхэттене, она теперь говорит точь-в-точь -точь словами Кремля, просто один к одному. Поэтому в данных переговорах не, нет арбитра, который по, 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 посередине между э, значит, нами и расистами, да, а есть их сообщник, понимаете, поэтому в этих переговорах мы выступаем как один к двум. То есть мы противостоим одновременно и американцам, и одновременно расистам. Это одна гоп-компания, только одни, значит, мафиози из э, застройщиков Нью-Йорка, а другие это мафиози из подворотни, да, э, которые гоп-стоп, в общем, ну, они спелись, у них все прекрасно, компания, они сейчас должны делить земли, э, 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 Северный Ледовитый океан, шельфы, э, да, они разделить должны редкоземельные ресурсы в Украине. Ну и вроде бы на финишной прямой я говорил, ко мне обращались, спрашивали, значит, ну, все-таки подпишут редкоземельные ситуации с нами американцы. Я всегда говорю, да, подпишут, переподпишут, после ретроградного, как ретроградный Меркурий начнется после 15 марта, все и подпишут. Ну, на финишной прямой, чтобы подписать этот документ. Так, дивна якась ситуація. Дійсно, дивишся новини і диву даєшся. Ну зрозуміло, що Путін не виконав своєї обіцянки не стріляти по інфраструктурі. Він б'є не лише по інфраструктурі, а й по мирних жителях України. Трагедія, яка сталася вчора, в Сумах М -м -м, жилий будинок більше сотні людей постраждало від ракетного удару. Невже ему ничего за это не будет? Невже он не боится? Невже это так ему минется? А, ну, Слава Богу, вроде бы никто не умер, вот. вроде бы я не слышал, что были смерти, но очень много раненых, конечно, ужасная, конечно, ситуация. И до этого в Киеве погибла пятилетняя девочка, которая жить еще и жить в Голосеевском районе. А, дорогие друзья, есть закон кармы. Просто так ничего не проходит. В любом случае, если этому Лили Путину везло в этой жизни, ему все было на шарах, то в следующей жизни его будут кромсать, уничтожать. Но если пророчество Великой Ванги, она говорила, что значит, все будут плеваться на могилу и, извиняюсь, сать на могилу Лили Путина, когда она обнаружится. Поэтому его будут проклинать в седьмом колени, всех его потомках, они все будут в конечном итоге, все эти кабайоныши уничтожены, ликвидированы. Всю семью перережут его, рано или поздно. Закон кармы восторжествует, я вас уверяю. Ну, закон кармы, это, конечно, хорошо, но немного долго ждать. А что на рахунок сейчас? Потому что он же продолжает бить. Ну, для всех, для света, значит, один день это одна секунда а 10 лет это одна минута. То есть для Господа Бога что, как, одна тысяча лет, как один день. Ну, это бы в этом Библии написано. Так что карма настигнет на этого ублюдка, который, значит, похож на. на... В Флоренции была такая значит, роспись, да, как, пох... как выглядит Антихрист. Если вы туда на средневековую флоренцийскую роспись посмотрите, вы увидите Путина прямо один к одному. И там написано, это слуга дьявола, это есть, значит, черт, это есть дьявол, и как он выглядит. Они там его обрисовали как Путина, который должен был уничтожить весь мир. Но, видимо, какие-то из космоса к нам пришли назад в будущее, кто смотрел фильмы, и нас спасли от ядерной атомной войны в 2022 году. По всем, как бы... Критеріям, якщо б ядерна війна була зістоятися, то вона повинна була стоятися якраз коли много дві в 2022 року. Навіть на нас хтось спас. Ну, слава силам. Влада, трошки перейдемо до наших питань, наших підписників запитують запитайте у Влада, яка буде доля Луганської області, яка була окупована в 2022 році. К сожалению, Луганська область очень проблематична вообще вернутися. территориально в Украину, даже вот если те области, особенно, которые, ну, и районы, которые были завоеваны расистами после, да, к сожалению, плохой прогноз, ну, значит, оттуда куда-то текать, тем более вам дано ровно до 10 сентября определиться, вы будете с русским паспортом или нет, потому что Лили Путин в очередной раз, очередной указ, что все украинцы, которые до 10 Значит, сімтябряні аформіслоні буде забирати все у них заберуть і все і займут. А от до речі, про російські паспорти до 10 вересня, тому що я знаю такі, знаєте, хитренькі люди кажуть: ну, ми ще попрацюємо до 10 вересня, тут бабосиків позароб... позаробляємо, Ми до війни не дотичні, вона нас не касається, не стосується, а потім повернемось на Україну. Ну так знаєте, такий собі план. Невже? не будет ничего для них на Украине. Неужели так можно было? Ну, те люди, которые имеют украинский паспорт, все нормально, все хорошо. Я даже знаю больше. Вот у меня одна из, значит, знакомая живет, она как бы из Донбасса, но она вышла замуж за русского, да, то есть у нее есть русский паспорт. Но это ей не помешало приехать, например, во Францию и сделать украинский паспорт. В тому самому так і було називається в паспортному столу, і тепер вона тепер гражданка України. цьому імієте російське гражданство. Так що так можна віта. Записує. А що можна сказати по сумщині і в дужечках бажано позитивне? Ну так як ви одна з найпозитивніших людей, яких я взагалі знаю. Надіюся, що скажете зараз позитивний справді прогноз, <головное> тому що люди очікують. Ой, очень сложно, прям до затмения у нас 29 числа до затмения, сейчас могут сильно обстреливать, что-то лететь. Но позитивный прогноз, как только затмение произойдет, 30-31, особенно 1 апреля, должно более-менее быть благоприятно. не будут так обстреливать, как до этого. Это добро. До тут, тут запытая Наталья. Спасибо вам за труд и каже, чи дивиться Влад на кохання, дуже хочеться заміж. А я знаю, що можна по натальній карті вичислити, коли можно, коли сприятливий час. Расскажите про це трошки. Ну, конечно, в гороскопе находится Венера, дом любви, пятый дом гороскопа, дом брака, седьмой дом гороскопа. Очень видно, как, когда человек может встретить свою судьбу, сколько может быть браков, кто больше всего даже по знаку зодиака подходит. Какой знак зодиака вообще категорически противопоказан? Обычно это там, где находится черная луна, либо Марс, планета конфликтности. Все равно рано или поздно вы будете с этим человеком в конфликте. Либо планета Сатурн, планета большого несчастья. И казалось бы, вы выходите замуж за миллионера, да? а в вашем знаке по отношению к нему находится несчастливый Сатурн. А как вы думаете, какая у вас будет счастливая жизнь? или вы будете просто в золотой клетке там и так далее. Это все очень индивидуально, и даже составляется синастрия взаимоотношений, насколько кармически вы друг другу, как муж и жена, предназначены. И когда ваша судьба действительно может реализовываться, сколько у вас браков может быть по гороскопу, и самое главное, в каком году вам может достаться идеально лично для вас индивидуальная судьба. Поэтому, дорогие друзья, плюс 38 – 063 -524 -63 24, По вайберу, по ватсапу легко самосвязаться, заказувати натальну карту рождення і вашу лічну судьбу завжди по вашому слугу. Тож ще раз нагадаю, що контакти влада роса, хто не встиг записати, знаходяться в описі цього відео. Владе, повернемося до столиці в ніч суботи на неділю. Столиця пережила жахливу атаку ворога. Є навіть смертельні летальні випадки серед цивільного мирного населення, в тому числі, як ви сказали, малесенька дівчинка п'яти років, яка загинула з татом, які ще жити і жити. Чи бачите ви найближчим часом ще ось такі атаки саме на столицю? Будут делать, как бы жестко атаковать, особенно вблизи затмения, но, скорее всего, вот, вот не будет так таких вот убийств, детей там пострадавших, вот прямо самое ближайшее время. Вот именно на этой неделе, наверное, ничего такого страшного не должно произойти. Но сразу после затмения, именно по Киеву, вот сложная ситуация может быть с 29 числа, 30, -е, 31, -е, там действительно могут быть сложные ситуации. Да, и, и действительно могут опять куда-нибудь конкретно загасить очень мощно. Ну и вообще складывается такое впечатление, что левый берег Киева намного безопаснее вот в этой войне, чем правый берег. Хотя до войны считалось, что более престижный правый берег Киева. Но пока показывает война, намного престижнее левый, особенно Харьковский массив. А, так. Також хочуть ще запитати. Люди тут запитують за ураження Московії. Щодня ми щось уражаємо в Росії, то якісь нафтобази вчора на Курщині. в нас були успіхи. Чи то будемо спустити хлам Енгельс? Енгельс перестав существувати. ждемо тепер Маркса. <реш> а, дивіться, а що на рахунок Москви? Ой, готовимся очень большую атаку сделать, не скажу когда, но готовимся прям очередную атаку на Москву. Сотни дронов, может, тысячи дронов, а, значит, чтобы еще туда и длинный, значит, полетел «Нептун», «Тримбита» полетела, значит, наши поляницы, все одновременно должно лететь на Москву. Особенно, если Москва не будет, значит, идти на мирные угоды, на мирные переговоры, ну, чтобы объявить все-таки в конечном итоге значит, с ИСФА, чтобы перестали стрелять. Поэтому все подготовлено. Если Москва в очередной раз не пойдет на мирные переговоры, да, и все будет срывать, то 9 мая полетит все на Красную площадь. Я вас уверяю. Это хорошие новости. Но сейчас сенаторы США закликают использовать замороженные активы России для тиску на Москву. Чи будут использованы эти активы и чи снять все-таки этот тиск? К сожалению, пока, пока все это только готовится да, вот, э, к этому, пока нет э, ситуации, что к этому все-таки при, придут. Э, поэтому, ну, где-то может такая ситуация быть через полгода, что все-таки эти деньги будут для Украины выделены. Но на данный момент вот такая сейчас э, показывается ситуация по поводу денег. За них нужно бороться. Марс в доме финансов в харарной карте. В вопросе, да, и он показывает, что в любом случае европейцы вернут деньги расистам только при том, при всем, что именно в этом же эквиваленте они будут репарации выплачивать нам. Вот тогда вот как бы вот так будут расходиться. То есть, если бельгийский банк должен 200 тысяч вернуть расистам, разморозить, да, то именно столько тысяч, да, 200 тысяч не 200 тысяч, а 200 миллиардов, да? 200 миллиардов долларов, 200 миллиардов евро расисты должны значит, нам дать репарацию за то, что они уничтожили столько энергообъектов и всего-всего нашей инфраструктуры по всей Украине. А владе, запитують також наші підписники на рахунок обміну. Дуже цікаво, що тільки е, Трамп переговорив з Путіним, одразу відбувся великий обмін військовополоненими. Чи очікується найближчим ще часом подібний обмін? Дуже чекають своїх рідненьких додому. Постійне постійне обмін тут вот, і до того, договоряться що все таки. всех украинцев должны вернуть на праздник, да, на Пасху. Вот именно если и будет что-то затягиваться, например, с эсфаер, то он может до мая как бы, происходить. А вот пленных могут чуть раньше, в апреле, как бы постепенно-постепенно отпускать. Я, насколько знаю, там 3000 только известных имен, которые все еще не поступили В нашу страну, а що є столько, наверное, ще більше, больше, которые неизвестно, де сидять по каким підвалам. Особенно очень много в Чечні наших а, используют прямо чуть ли мы не рабы там наші воїни і работают там на всяких стройках у Рамзана Кадирова. Так до речі, це дуже прискорбно, тому що ще я знаю дуже багато і по тюрмах навіть сидять не просто навіть як полонені, а в статусі ув'язнених. так, прискорбно. Що... статусе террористов, потому что они считают, что это их земля, а кто значит, им сопротивляется, это террористы. Они вот в таком статусе наши военнопленные пребывают, в статусе террористов. Влада, а как вы считаете, чьи наши военнополонные на территории Беларуси? Сейчас посмотрим информацию. Ну, показувати, що так, да, от прям близький сусід, близніці, вот такий знак вас прямо рядом з нами. Дола бути, от да, там там є. Там Немного, але є. Ну, сьогодні знаємо, що і картопляний король, як його називають, приступив знову в сьоме чи в дев'яте до своїх повноважень. Чем долгим будет его термин? На ущербной Луне, дорогие друзья. Плохой знак на ущербной Луне приступать к своим полномочиям, причем при Луне в соединении с символом смерти. Вот. Поэтому, скорее всего, на своем посту и помрет. А, То есть Винна долго будет, так? Ну, его убьют сейчас. Ну, символ смерти и разрушения сегодня была инаугурация у нас с Плутоном. А в доме смерти. Ну, его просто убьют, да, его не будет скоро. Да, да, ну, и перед... Я давал большой обширный прогноз в этом году, что, ну, на этот год, что Лукашенко свергнут. Причем его будут пытаться сразу свергнуть и западники, и китайцы, и самое главное, расисты хотят его свергнуть, чтобы он не мешал напасть на территорию Беларуси. Они как бы на всякий случай рассчитывают, что они могут напасть на Киев вновь. Но пока Лукашенко там, он и мешает. Им. Тобто для білорусів все ж таки є надія на краще майбутнє. Але ж що цікаво, влада, вони справді його обирають, тому що вони вже настільки заангажовані, що вони вважають, що дійсно кращого президента немає. Як так, що вони не оглядаються ні вправо, ні вліво? А от якось так от ну, на це зважають, тому що там дійсно багато підтримують Лукашенка? Дорогі друзі, сьогодні так просто. Я жив у Мінській полгода. На проспекте Машерова, или как-то он там назывался, я знаю изнутри, я пожил в Минске, понимаете, в чем дело. Короче, все интеллигенты, все, кто за бизнес, как-то это, все были, ненавидели еще тогда, в нулевых годах Лукашенко, когда я жил в нулевых годах в Минске, все его терпеть не могли. За него только были деревенщины, там, кто в селах живут у кого государственная какая-то зарплата, там, учителя, там, я не знаю, там, нянечки какие-то там, дворники, да, не самый красивый, чистый город из всех, наверное, городов СНГ. Но у тех, у кого была вот эта минимальная заработная плата или пенсия, да, например, на то время пенсия в Украине была, по-моему, 50 долларов, а он платил там 150 долларов, ну, на, на белорусские рубли, там, если переводится. У нас зарплата учителей там была 200 долларов, в Беларуси 300-400 долларов. Ну, конечно, в плане этого, естественно, для бедных он подходит лучше. Но для бизнеса, тех, кто хочет иметь, продвигать бизнес, он крайне был негативен всегда от слова совсем. Не было никакой возможности хорошего открыть предприятие, чтобы тебе... Не пришло КГБ и не закрыло тебя. Вот. Ну, это, там нереально, да, в Беларуси вести свой бизнес. А, Влады, так уже запытывают наши подписчики, чьи Путин, войною на Краине Балтии. А, ну и забыл самое главное сказать, когда я был в Беларуси, да, то есть у меня просто так я сижу в ресторане, подходят два парня с КГБ, отводят меня в туалет и заламывают руки, дорогие друзья. Это была единственная страна в мире, где мне заломали руки. Да. Это было КГБ, именно сидишь себе в ресторане, никого не это не, не трогаешь. Приходят тебя, отправляют в туалет, а вообще и заламывают руки. Понимаете, в чем дело? А, ну и самое главное, что этим летом будет а, значит, всякого рода учения происходить в Беларуси. И а если что, намечает напасть на балтийские страны. Друзья, особенно опасный период август-сентябрь месяц, поэтому все мои клиенты, которые живут в балтийских странах, они уже подготовлены и на всякий случай где-то в отпуск собираются выехать, значит, куда-нибудь на отдых в Италию, не знаю, в Испанию, но как бы такая сложная ситуация действительно может быть этим летом, сразу после учений, которые уже назначены, по-моему, на июль месяц, в августе, в сентябре, они могут напасть на балтийские страны и прорвать этот особенно этот коридор Сувалский между Литвой и, и Польшей. Поэтому вот такая вот ситуация опасная может быть. И сразу пойти на Вильнюс из, из Минска. Первый город, который они могут сразу взять, это именно Вильнюс, может быть, да. Ну и там Нарва с другой стороны. В общем, сразу окружить со всех сторон все балтийские страны, прорвал Сувалский коридор. А, в там главное такая статья 5 НАТО, не вступят ни в какое действие, потому что они даже об этом договорятся с Дональдом Трампом, как поделить Европу. Хм. Ого. Також, кажуть, подивилися долю Луганської області, окупованої в 22-му році. Просять подивитися долю Донецької області. А зараз якраз дуже цікава ситуація по Донецькій області. Якраз те, вот що вони сидять там по 12 часів И, там, и смотрят, какие части Донецкой области куда отойдут, а какие нет. А, ну, это очень а, нужно Дональду Трампу. Почему он еще не подписывал с нами до сих пор редкоземельные участки? Потому что он хотел посмотреть, какие он отберет урашисты, чтобы контролировать их на нашей территории, а какие нет. Их больше всего интересует а, Волноваха, где очень много залежей лития. Это Покровск, где очень много залежей лития. А там, где есть уран, урани, да, то есть в Донецкой области, все эти территории могут вернуться в состав Украины, даже если они были захвачены значит, после 24 февраля 2022 года. Поэтому, дорогие друзья, у кого много лития, у кого много урана, можете вздохнуть. Скорее всего, вам вернутся вот эти территории, где много редкоземельных еще. Іскопаємо поэтому тут вот, именно по Донецькій області не все так просто. Ну і мо, все-таки прогноз, що, значить, енергодар в місті Сатана Запорозька е все таки должен вернуться в состав України. Влада, також ми зараз говоримо про Донеччину, містечко Славянськ чи Славянськ, хто як правильно каже, останнім часом останніх двох тижнів. 100% Славянск останется в Украине, но по нему сейчас будут нещадно бить, как и по Краматорску. Поэтому, а зараз дорогие... бьют так два тижня, там же просто немае спокойствия. Да, уже Краматорск тоже будут уничтожать. Вот. Просто, и вплоть до того, что и Фабы начнут прилетать, не дай бог вообще. Поэтому Ой, готовьтесь, дорогие друзья, прямо перед перемирием Славянск чуть ли не будут уничтожать. Влада, ви сказали, що цей тиждень в принципі може бути небезпека, може летіти, але якихось таких трагедій все ж таки не передбачається. В яких містах по астрологічним показникам на цьому тижні найнебезпечніше? Больше всього по, по планети Венера зв'язані з удикальним знаками Телец і віси. вот ці города, да? поэтому это, конечно, Полтава може бути сложная ситуация, опять что-то може. туда прилететь, как это было совсем недавно. К сожалению, был мой прогноз. Я говорил, что сильно туда ударят. Так случилось за последнюю неделю. Ну и также сложная ситуация в Сумах может и дальше происходить. Особенно прям до дня затмения. Вот завтра, послезавтра, сегодня... 29 число может быть очень сложно, потому что Венера сейчас сожжена на небе, а Венера управляет этими городами, понимаете, в чем дело. Также будет сложная ситуация в Одессе, будут трудности большие. По Запорожье могут очень серьезным образом наноситься удар, тем более там черная луна в зодиакальный знак Скорпиона входит и вышла из зодиакального знака Весова. Мы знаем, что Запорожье у нас под Скорпионом, и сейчас вот сложные ситуации могут происходить именно в этом городе. Более-менее спокойно на западе Украины, наверное, кроме Ривного, А потому, что ровно у нас під знаком вісині дуже управляється Вона Наша сожжена на небі сонцем. Поэтому как бы, вот така вот ситуація може бути і там. А, Я хочу ну... сказати, влада трішечки переб'ю вас так вклинюся, тому що справді рівне останній тиждень, хоча це теж Західна Україна, там зараз дуже часто і шахеди, от різні, тобто ви дійсно, от бачите, як воно чітко показує по астрології. Но сожженная Венера, управляющим этим городом да, и местностью, поэтому такая ситуация. Но в целом я рассказал, какие, какие самые опасные ситуации. Конечно, будет Киев, особенно после затмения. У Киева после 29 часа могут быть сложные числа, 29, -е, 30, -е, 31, -е, 1 апреля, да, то есть... Будемо надіятися, що наші підписники дослухаються до порад, до попереджень, будуть обережними, не нехтуватимуть наразі, як і завжди ніколи не можна було нехтувати сигналами, все ж таки повітряної тривоги, щоб уберегти життя себе та своїх близьких. Нагадаю, що сьогодні з нами. На зв'язку був найкращий астролог світу Влад Рос. Завжди можете зв'язатися з ним, тому що контакти є в описі цього відео. Влада, дякую вам величезне. Не прощаюся, а кажу до зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай!